З полегшенням операцію з видалення зубного каменю завершено, і поки наш пацієнт прокидається, лікар показує, як правильно чистити зуби собаці в домашніх умовах. Верхні щелепи очищаємо рухами зверху вниз, нижні навпаки, щітка має бути з м'яким ворсом або призначена спеціально для собак. Стоматолог радить використовувати зубні пасти, спреї та гелі, куплені у спеціалізованих ветеринарних аптеках. Ну ось не минуло й десяти хвилин, як Йорк після анестезії повернувся до тями пухнастого пацієнта. Тільки вже з голівудською посмішкою лікар передає його власниці. Я нагадаю, в ефірі корисна програма Час порад гарно вбрані школярики та школярочки вже завтра заполонять вулиці міста. Саме з цієї нагоди ми вирішили запросити до студії стиліста зачісок, яка розповість і покаже, що ж наразі користується популярністю серед школярів та підлітків. Знайомтесь в гостях у студії Еліна Акопова, і в ролі моделі сьогодні школярка Майя. Привіт, дівчата! Здравствуйте. Як Ресту. Здравствуйте. Майя, ну хочу в тебе запитати завтра, 1 вересня, початок нового навчального року. Ти до школи хочеш, чесно? Ну, Немножко. немножко. Скажи, а більше все-таки скучила за уроками чи за друзями? За друзями. За друзями, так? Ти до якого класу, до речі, перейшла? Я буду переходити в 3. До третього класу, вже доросла. Так, ти сьогодні в гостях у студії вперше і у прямому ефірі виступаєш вперше. Ну, ми дякуємо тобі, що ти знайшла час напередодні нового навчального року і завітала до нас. Так, Еліночко, що сьогодні будемо показувати, чому вчити наших телеглядачів ось такі яскраві коси у нас сьогодні. Що це за матеріал? Сьогодні ми будемо плести з канікалоном косом. Це зараз новий піск, який з'явився мега активно іменно літом. Можно вплетать каникалон, это искусственный волос, который очень легкий, он не вызывает ни раздражения, ни покраснения, ничего. То есть он легче, чем наш волос, и очень красиво смотрится. Плюс он бывает абсолютно разных цветов, от мега ярких, под натуральные, то есть абсолютно разные есть. И также вот на второй голове мы заплели косы с лентой. То есть mm -hmm. это модно сейчас что-то вплетать, потому что косички сейчас мега разнообразные, поэтому еще можно их немного разнообразить какими-то вот элементами, которые мы можем вплести. Ну, тогда давайте сразу приступим до мастер-класса, а залишится час, еще да. поговорим. Давайте. Так. Как мы готовим волос к прическе? Вначале мы начинаем расчесывать волос, начиная с кончиков, потому что детский волос очень быстро запутывается. Мы начинаем прочесывать постепенно. До речи, какой длины должна быть волосся, как минимум, чтобы можно было создать такую косу? Для плетения, конечно, чем длиннее, тем лучше волос. Но минимальный должен быть вот где-то по плечу, может быть немного короче. Как угу, у нашей героини, у нашей модели да. маленькой, так. Я так понимаю, что чем короче волосся, то его э, дастся заплести, если будет больше кис. Правильно. Чем больше, тем да. можно маленькие брать, чем будет собрать. Да, так. Потому что если большие, то оно будет выпадать. Мы делаем сейчас пробор. Мы будем плести две косы сегодня. Это будут одинаковые косы? Да, две одинаковые. Сейчас очень актуально, вот если вы пойдете завтра на 1 сентября, вы увидите, что действительно очень много будет школьников с такими косами, потому что это сейчас очень модно. И не обов... Не обовязково, чтобы канекалон был колору школьной формы, Совсем не обязательно. <свят> зараз, зараз таких серьезных вымах, мабуть, не існує. Нет, сейчас попроще, да, уже относится и к форме, ко всему. Угу. А Отож, разделила мы волосы на две ремных частины и далее будем сразу начинать плетать. Да, мы берем каниколон, вот наш пучок, делим на две части. Для двух кос равномерно мы разделили. И затем мы будем вплетать а, за несколько раз каниколон. Не одним слоем, сразу же ни одной прязью для того чтобы оно не очень толсто смотрелось. А мы поделим на три части и будем постепенно вплетать. Угу. Так, одна часть. Сильно плутаете цейметрию? А, каниколон бывает еще двух видов. Он бывает такой, как более распушистый, а, более пушистый. Он красивее смотрится, объемнее, но он больше путается. А Только если специалист может справиться с таким наклоном? Ну, либо очень такая вот мама ответственная, которая возьмется за ребенка и, и, и будет долго да, практиковать. Добро, давайте начнем. Вот взяли мы прядь, отделяем. Прядька каниколона мы набрасываем сверху и начинаем проплетать косу. Вот сверху положили под низ. Наш каникулон раз завели, теперь под низ в другую сторону, проплетаем немножко, теперь начинают подхватывать как обычный колосок на выворот. Дракончик еще называют угу. в народе. Пытаемся плести наше плетение, делать косу нашу максимально плотно. Потому что из-за того, что мы вплетаем искусственную волос, вот прядь искусственную, эта коса будет намного дольше держаться, не так быстро будет распушиваться. Потому что мы знаем, что детский волос очень мягкий, пушистый. А, то если мы вплетаем искусственные пряди, она будет дольше. Вот буквально, ну, даже ребенку можно будет 3, 4, 5 дней носить эту косу. Майя, скажи, ты бы разыкнула на 1 вересня пить ось за такую зачиску? Да. Тебе подобается? Да. А який в тебе образ, до речі, буде? Що будеш одягати, яка буде зачіска? Вже вирішили з мамою? Я... Тільки... Ми придумали з мамою тільки поки Ага. Ну а зошити, ручки, олівці, все вже придбали необхідне? Угу. Тобто майже до школи готова і з гарним настроєм завтра на лінійку. Так. От ми підхватили вторую прядочку зверху. Для того чтобы наша коса более объемная была, аккуратно прочесываем и под низ вводим наши пряди. Угу. То есть, сами плетения могут быть разными. Абсолютно. Угу. И вплетать и можно вводить кукус? Будем. Мы можем плетать как каниколон, так это могут быть просто нитки разные, бывают пряжу вплетают, то есть все что угодно. Можно, mm -hmm. я слышала, что даже фатин взять, тоненькую полосочку тоже вплетать. Поэтому, кому что хочется, любой цвет абсолютно можно брать mm -hmm. под разную одежду ребенка. А еще с градиентом, кому гамма с Да, с плавными переходами есть такое тоже. Дивіться, а че завтра завжди колер каникалону моя співпадает из кольором одягу. Чи это не принципово абсолютно не принципиально? Mm -hmm. Мы сейчас знаем, что не надо, чтобы все прям подходило четко по цвету. Можем абсолютно разные цвета, просто чтобы они были в одной гамме, чтобы совпадало, не было противоцветов, чтобы оно более красиво гармонично смотрелось. Так, так абсолютно любой цвет можем брать. Тем более, какой нравится ребенку, ребенок сам может выбирать, у кого какое настроение, сегодня на синий, завтра на розовый. И разного размера бывают такие пучки, правильно я понимаю? Да. А зайвы даем мы наденем, Мы можем просто отрезать угу. ненужную нам длину. Если мы хотели бы покороче сделать косу, то мы просто один раз взяли прядочку и больше не подбирали. То есть для того, чтобы оно в плетении, оно станет немножечко короче. А так из-за того, что мы подбирали, у нас будет максимально длинная коса. Mm -hmm. То есть здесь уже как угодно, как захочется нашему клиенту. Mm -hmm. Мы с ним советуемся, обсуждаем. Ну а ты бачила, чтобы твои однолетки ходили с такими косами? Нет. А ты еще старше бачила? Нет, я их не видела. Так, ну, это, мабуть, как вы сказали Илина, самая у в начальном уроке, Пусть есть и пить. Да, там, именно в этом это... году. Угу. Так, вот где наш волос немного уже заканчивается, то есть коротенькие кончики, нам нужно взять и каниколоном обвернуть волос. Потому что там, где будет искусственный волос, там не так будет пушиться наша коса. Мы просто берем и прячем кончики нашего натурального волоса. Угу. А можна ж і подовжити волосся за допомогою каникалону Доплести да, до кінця? Ми зараз саме це й сделаємо, так. Ти мріяла про довгий коси? Так. Зараз у тебе буде коса до поясу, правильно? Тобі всі дівчки мечтають тут ліни і А ви, до речі, довго відрощували таке волосся? Нет, я быстро заплетала. Другие, это ваши волосы? Нет, здесь добавлен каниколон. Ага. Просто так. цвет под натуральный, да. Ага. Тогда же расскажите открыто сократ, какой ваши волосы? Мой волос заканчивается приблизительно вот здесь. Ага. То есть может быть немножко длиннее. И вы плебралы такой же для руконекалон? И... Да, максимально похож. Угу. Немного да отличается, но в принципе я думаю гармонично смотрится. Виплітаємо до кінця і те, що зайве. Чи буде у нас зайве? Зараз подивимось. <свісну> <свісну> <пліцю> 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 Чим плотніше ми її заплетем, тим дольше вона mm -hmm. буде носитися. Попросиш маму заплести тобі таку косу? Ну, попрошу. А можливо, сама на ляльках потренуєшся і потім будеш однокласникам заплітати щось mm -hmm. подібне. Так? Спробуєш. Mm. <пліцю> Здесь у нас каниколон вот остался где-то короче, где-то длиннее, потому что мы подбирали пряди. Мы uh -huh. просто берем и те, которые покороче, обволакиваем в те волоски, которые подлиннее, для того, чтобы они не торчали. Uh -huh. И, кстати, как якость успешно закрепить? Да, мы просто резиночкой силиконовой силиконовой закрепляем. Uh -huh. когда плелы не використовували ніяких допоміжних засобів для укладки. Это не нужно? В этом плетении это, в принципе, даже и не нужно. Плюс, если мы заплетаем ребенка, то лучше никаких средств нам не употреблять, для того, чтобы не портить волос. Если бы мы заплетали взрослого человека, можно было бы немножко добавить пенки, либо там немного лаком взбрызнуть. Но, в принципе, вот на ребенке абсолютно это вот не нужно, скажем так. Uh -huh. Мы могли максимум в начале сбрызнуть волос спреем для а, того, чтобы оно легче расчесывалось, и этого было бы достаточно. Uh -huh. Линочку, скажите, перед тем, как делать плетение, треба э, мыть волосы, за день, или за два, или в тот же день? Что Вы порадуете? Чтобы оно не растекалось, например? Лучше, конечно, за день помыть волос, потому что uh -huh. если день в день, то, конечно, волос будет пушиться и будет сложнее с ним справиться, особенно если это детский волос нам будет очень сложно его собрать. Ну, угу. вот так мы заплели. Первая коса наша готова. Вот смотрите, мы вернемся так до глядачей. Вот было у тебя коротенькое волосы, а теперь яка долгая ну, и яскрава вот коса. Подобается? <laughs> Не, классно, честно. Тебе дуже личится. <laughs> так, делим и. вторую прядь. А какой толщины мають бути пасма? Це вы як вызначаете? Все заложить под толщины волосы чи предбажанные косы? В первую хочете? очередь от толщины волос. Потому что если волос тонкий, мы не можем много-много добавить искусственного волоса. Потому что коса будет неправдоподобная, и плюс будет тяжело самой голове выдержать вот такой вот вес. Угу. Вроде бы не извычно. Оно будет непривычное, она оно будет не совсем опрятно выглядеть. Поэтому мы определяемся по густоте волос, по длине, сколько нам нужно добавлять. Угу. Поворачивайся. Так, из с другого боку, если кто-то нашу телепередачу, <laughs> поэтапно расскажите еще раз, что и как, зачем мы делаем. Берем небольшую прядь волос. Сверху на нее мы набрасываем каниколон. Это искусственную прядь. Вот, сверху мы набросили и начинаем проплетать нашу косу, начиная с каниколона под низ. Начинаю плавно подхватывать небольшими прядями. Чем тоньше мы берем пряди, тем опрятнее и аккуратнее будет выглядеть наша коса. Чему бины не потренироваться на своей детине, правильно? Звісно. І потім, не звертаючись до стиліста, створювати вдома такі оригінальні, яскраві зачіски. Я думаю, ваш дитина буде вам дуже благодарен. Угу. Тим Ти більше, що така зачіска акуратна, вона не заважає, пасма волосся не падає до того ж зошита, у ту ж тарілку. Да, і плюс кілька днів можна не переплітати. А, до речі, декілька днів, скільки тримається така зачіска? 3-4-5 днів спокойно може держатися. В залежності у кого який волос. Якщо волосся пом'якше, потонше, тоді немножечко менше буде держатися. Якщо більш жорсткий, плодний, тоді довше спокійно держаться. А якщо я захочу продовж цих трьох-чотирьох днів, бо я звикла мити волосся щодня, помити їх. Це можливо? Ні. Ні, це коси, брейди здеєся, так? Так, брейди і з Африкою, так? С ними моют, промакивают, да, потому что это заплетается на длительный срок, там на три месяца плетутся эти косы. А я а с... мы это такая волосы, расскажите с косами. А, Скос а, лучше берется шампунь, обычно разводится с водичкой, просто чтобы была мыльная водичка. И мочалочка, либо просто вот поливается на волос, промакивается мыльным. Потом угу. под потоком воды смывается это все, а затем феном не рекомендуется сушить просто берем такие косички будут очень долго просыхать из-за того, что они туго заплетены. Угу. Просто в полотенечке промакиваем в полотенце и ходим, чтобы они хорошо хорошо промакнулись. Если мы на ночь помыли волос, то обязательно А, ну вот обязательно рекомендуется надевать косынку на волос, потому что все равно с косичек будет стекать ещё лишняя влага. Ну, щоб не застудитися, да. особливо якщо взимку, то це дуже доречно за уважненням. У нас 3 хвилинки залишається. Ви встигаєте? Да. Ну, принаймні принцип зрозумілий. Якщо треба, ще раз нагадаєте, що, зачем і як ви робите? Мы плечём обычную косу на выворот, добавляем в неё каниколон для того, чтобы были цветные прядочки. От ми зверху положили прядь і підхватили. Под низ заворачуємо нашу прядочку. З другой стороны точно так же. Все це необхідно робити тугенько, так? Так. Да. І ще, знаєте, хотілося б декілька слів, щоб ви нам Ліну порадили, як правильно доглядати за волоссям дитини та Мы знаем, что педиатры не рекомендуют Выкористовывать забагато косметичных засобів. И все-таки, если волосы у девчонки довге, То бальзамы, маски, спреи там не завадят угу. Да, есть детские вот, шампуни, бальзамы детские серии Это чаще всего встречается в профессиональной косметике В любительской может не быть масок, либо бальзамов а Покупайте шампунь, бальзам обязательно и спрей для легкого расчесывания волос, потому что детский волос очень-очень путается. И обязательно мы вот мыем волос два раза, точно так же, как вот и взрослые, как мы сами себе делаем. Наносим бальзам по длине перед этим хорошо промокнуть волос нужно для того чтобы бальзам, бальзам просто нанос, не стекал. Не наносится на корень не Нет, ни Нет. в коем случае, потому что она будет зажирнять волос очень сильно. Угу. Нет, вот помыли шампунем волос, затем хорошо промокнули полотенцем для того чтобы убрать лишнюю влагу. И затем берем и просто вот буквально отступаем вот такую вот длину 10 сантиметров и наносим по длине просто вот бальзам. Mm -hmm. Нанесли минут 5-10, походили, смыли и все. То есть за детячим волосом требует доглядать и вы это рекомендуете. Да, также как и за взрослым, просто что должна быть специальная более щадящая косметика вот для деток. У нас одна хвилинка залишается, но останок хочу запитать, вот как бы часто вы радыли подрезать кинчики? Ну, я бы советовала, если волос сечется очень активно, тогда почаще, где-то раз в месяц, раз в два месяца. Если проблем с секущимися кончиками нет, то достаточно и раз в три месяца. Угу. Этого будет с головой, и плюс не нужно много а, подстригать. Буквально сантиметр-два, если вы хотите всю длину отпустить. Угу. То есть немножечко просто мы обновляем наши кончики для того, чтобы они лучше... Атрасталя, ну що ж, загальний принцип летіння. Ми зрозуміли. Повертайся до наших телеглядачів. Він mm -hmm. потім тобі завершенно до кінця, все зробить. Я щиро вдячна Ліна, за те, що ви сьогодні завітали у такому гарному настрої до нашої студії за корисний пізнавальний майстер-клас. Дякую. з вами, шановні телеглядачі. Я прощаюся. Нагадаю, це була корисна програма. Час парад. Дивіться нас щодня з понеділка по п'ятницю. У цій порі включно. до зустрічі.